Мы начали Жигули опять продавать. Ну да. Это Лада, ну... как она? Веста. Да. Мы клиенту пригнали посадика из Америки, и он свою машину привез э, на продажу. Веста 18 года, куплена в салоне. Кто знает С.Р.Тешникова в э, Рейсинг Тим. YouTube ведут они. Да. Они ее брали на обзор в 2018 году, то есть она даже есть это именно эта машина в интернете. Угу. Короче, 113 пробега. Вся обслуженная, два комплекта колес и не дешманских, а типа вот такого uh -huh. плана. Э -э, Газ-бензин, мотор обслуженный. А есть? Э -э, есть кондиционер, есть подогрев передних сидений, есть э -э, круиз-контроль, э -э, усилитель руля, передние стеклоподъемники. Ну, короче, машина реально ухоженная. Я ее гонял на СТО, показывал. Люди хотели за три забрать. Ну, извините, за три. За три? 18 год. Десятку можно. Ну, типа, смотри. Э, можно меган купить за 5500. Да. Э, 8 -го, 7 -го года. Ну, либо 18-го, да, целый. Либо 18-го года, может. Маш... Да, ладно. Ну. Куда приезжать царить? На плехановку.